Всем привет! Вы на канале Украина 365. Друзья, просим вас поддержать наш канал подпиской и комментарием. Вместе мы сила! НАСА впервые в истории запустила вертолет над поверхностью Марса. Это историческое событие для всей космической отрасли. 19 апреля НАСА впервые удалось запустить над поверхностью Марса автономный летательный аппарат Ingenuity. Это небольшой вертолет, который был доставлен на Красную планету вместе с ровером Perseverance 2 месяца назад. Ingenuity поднялся на 3 метра над поверхностью Марса и завис на месте на 30 секунд. Именно так и планировалось. Об успешности миссии Ingenuity НАСА сообщила на пресс-конференции, посвященной этому событию, которая транслировалась на YouTube-канале ведомства. Камеры самого дрона, так и ровера работали во время этого события, поэтому точно будут фото и видео, однако они будут расшифрованы позже. В прямом же эфире НАСА показала анализ первичных данных и первый черно-белый кадр, который выполнил сам Ingenuity. Он прислал фото своей тени на поверхности. Сейчас НАСА продолжает получать данные с Марса. Отметим, что аппарат Ingenuity фиксировал полет с двух камер, одна направлена вниз, а другая на горизонт. Также процесс полета снимал Perseverance, который зафиксировал подъем и посадку вертолета. Ingenuity — это двухлопастный винтокрылый аппарат, разработанный специально для полетов в чужеродной атмосфере. Он может находить локации для исследований и прокладывать маршрут для ровера, оценивая рельеф и другие характеристики местности. Весит такой вертолет всего 1 кг 800 грамм. Основная задача Ingenuity — помощь Perseverance, на которой возлагаются большие надежды по поиску доказательств существования жизни на Марсе в прошлом или даже в настоящем. Также ровер займется сбором проб грунта, которые заберут специальные роботы, отправленные НАСА и Европейским космическим агентством. В глобальной перспективе данные с Perseverance должны помочь в разработке программы колонизации Марса. А тем временем Россия уходит с МКС. Об этом в программе «Москва-Кремль-Путин» заявил вице-премьер РФ Юрий Борисов. По его словам, российские власти честно предупредят об этом своих партнеров по МКС. Между тем, в пресс-службе Роскосмоса заявили Интерфаксу, что решение о судьбе станции еще окончательно не принято. У нас есть согласованный с партнерами по МКС срок работы на станции — 2024 год. После этого срока решение будет приниматься исходя из технического состояния модулей станции, которые в основном выработали свой срок службы, а также наших планов по развертыванию национальной орбитальной служебной станции нового поколения, сообщили в госкорпорации. Да, и вернемся к Perseverance и вертолету Ingenuity. Добавим, что Perseverance уже отправлял снимки и видео на нашу планету. Я отправил снятые мной видеозаписи своей посадки на Марс. Это была настоящая поездка. Таким сообщением марсоход сопроводил переданное на Землю видео. А также напомним, каким был запуск Perseverance. Американский марсоход, запущенный 30 июля прошлого года, совершил посадку на поверхность Марса. Посадка продолжалась около 7 минут. Межпланетная станция вошла в тонкую марсианскую атмосферу на скорости около 20 тысяч км за час. Потом, за счет использования двигателей аппарата и парашюта, скорость снизилась до 3 км за час. С помощью 3 специальных тросов марсоход был опущен в кратер Джезеро. Это самый большой и тяжелый марсианин среди аппаратов НАСА. Весит он 1025 килограмм, имеет длину 3 метра, ширину 2,7 метра. Аппарат оснащен научными инструментами, камерами для съемки и микрофонами для записи звука, а также автономной навигационной системой, позволяющей передвигаться по сложному рельефу местности. Марсоход Perseverance имеет 6 независимых колес, которые позволяют ему разворачиваться на месте на 360 градусов. Максимальная скорость на ровной твердой поверхности немногим более 4 см за секунду. Но самый настоящий изюм: на борту ровера на Марс прилетел первый в истории марсианский вертолет Ingenuity. Это всего лишь миниатюрный дрон весом 1 кг 800 грамм, однако он позволит понять потенциал винтокрылых аппаратов за пределами Земли. Планируется, что вертушка будет запущена несколько раз. Ingenuity имеет 2 соосных винта диаметром 1,2 метра. Его высота 80 сантиметров. Масса, как мы уже говорили, 1 кг 800 грамм. Вертолет сможет совершать полеты в течение 2-3 минут и на расстояние до 600
100 метров. Максимальная высота, на которой он способен подниматься, 5 метров. Аккумуляторами для него станут солнечные батареи. Дрон прикреплен к днищу планетохода. Планируется, что он будет отстыкован и начнет полеты через 2 месяца после посадки на Марс Perseverance. Цель миссии – оценить пригодность Марса для жизни в настоящее время и возможность ее существования в прошлом, а также подготовка к высадке человека в будущем. Марсоход проведет ряд исследований и возьмет образцы грунтовых пород. В будущем они будут доставлены на Землю. По крайней мере, американцы попытаются. Добро пожаловать на канал Украина 365. Мы трудимся, чтобы каждый посетитель нашего канала был в курсе всех самых интересных событий в Украине, Азербайджане, Турции и других странах мира. Также на канале Украина 365 ежедневно выходят итоги дня, а еженедельно в воскресенье – итоги недели. Кроме этого, здесь вы найдете интересные материалы о значимых личностях и о новой военной технике. Мы стремимся к тому, чтобы вы всегда видели контент, представляющий для вас наибольший интерес. Мы надеемся, что это поможет вам самим становиться агентами изменений в своей жизни, стране, в мире. В то время, когда большинство СМИ куплены олигархами и ими же управляемы, мы являемся независимой информационной площадкой. Для нас нет тем табу и ограничений. Мы свободно говорим на все темы. Канал Украина 365 существует и функционирует благодаря вашей поддержке. Чтобы поддержать нас, достаточно просто подписаться на канал. Также будем благодарны за активность в виде лайков и комментариев. И еще одна немаловажная деталь. Чтобы не сидеть часами на канале в ожиданиях новых видео, вам достаточно нажать на колокольчик, как это показано сейчас. И после этого вы будете получать уведомления о выходе нового ролика. Канал Украина 365 создан в Украине и работает для всего мира. Наша позиция такова. Донецк, Луганск и Крым – это, бессомненно, Украина. Карабах – это Азербайджан. Южная Осетия и Абхазия – это Грузия, а Приднестровье – Молдова. Мы канал для всех, кто любит свободу. Всем мира и приятного просмотра!